Настя и моя сестра Лада. Скажи привет. Всем привет! И сегодня мы снимаем как можно быстро сделать кекс за 3 минуты. Ну, 5 минут в микроволновке. И также поехали. Первая часть. В первой части участвует Лада. И она сейчас будет делать кекс. Давай. Нам для этого понадобится кружка, в которой мы будем делать кекс. Еще одна кружка. Мука, масло, подсолнечное масло, молоко, сахар и яйцо. И какао-порошок. Какао-порошок и вилка. Можно без какао-порошка? Можно без какао. Мы будем делать какао. Сначала мы берем эту кружку, в которой мы будем делать кекс. Берем и насыпаем. Чтоб не прилипало к нашей чашке кекс, надо намочить, можно диск, тряпочку, маслом, подсолнечным и помазать. Все, мы открыли и мажем тщательно, хорошо. Кружку, чтобы не прилипало, потому что мы вчера еле отодрали. Нечаянно я яйцо поломала. Ничего страшного. Потому что эту кружку будет потом тереть. Да, сложно будет тереть. Руки у меня чистые, поэтому... Все? Да, думаю, хватит. Жирная кружка должна быть в массе. Это мы убираем потом. Нам это еще понадобится для Насти. Для моей кружечки. Не надо. Так, теперь нам надо положить 4 столовые ложки муки. Какая у нас мука? Берем муку. Я вставлю. Вот такие 4 ложки. Ложки муки мы положили. Мука нам больше не понадобится. Понадобится только во втором раунде. Теперь приготовить все Настя. Муку мы положили. Теперь нам надо положить 2 ложки... 2 ложки сахара. Побольше. 3 ложки сахара, чтобы было сладче. Сейчас. 2 хватит. Смешиваем. Паузу поставила. Убираем сахар. Теперь какао. Открываем. Приложим. Я положу ложечку. Думаю, хватит. Вот такую хватит. Ложим. Теперь все тщательно перемешиваем. Вот у нас получилась однородная консистенция. Теперь мы это откладываем в сторону. Теперь мы берем другую кружечку и разбиваем туда яйцо. Я плохо разбираюсь. Выливаем весь белок. Теперь тщательно взбиваем вилкой. Вот так тщательно смешиваем желток с белком. Хватит. Теперь добавляем 2 ложки молока. Берем ложечку. Сейчас мы будем осторожно переливать. Вот ложка. Вторая. 2 ложки готовы. Все тщательно смешиваем. Все, даже мешала. Однородная консистенция. Теперь мы берем олею и добавляем 2 ложки. Три ложки мы добавим. Закрываем её. И теперь все тщательно перемешиваем. Родная консистенция. Теперь мы берем эту же кружечку и переливаем. Смотрите, оно все идет прямо вот так немного, как будто бы. Она, подожди, впитывает. Смотри, впитывает. Сейчас я достану еще сухое что-то. Нет, сухое. Да,
консистенции, как нутелла. Давайте еще чуть. Мы добавим еще немного сахара. Чтобы было сладче. Слаще. Получается уже до вот такой однородной консистенции. Вот так. Все, осторожно снимаем. Очень вкусно. И идем в микроволновку. Ставим в микроволновку. На 3 минуты. И еще сегодня мы сделаем чай для кексов и покажем наш рецепт. Как И он вы видите, уже он поднялся. поднялся. Классно. Тут очень вкусно пахнет. Все, сделала. Теперь открываем. У нас есть рукавичка, которую я сама делала. Вот такая вот дверь рукавичкой. Красота у нас. Подожди, на другую руку одену. Хорошо. Берем. Идем до стола и ставим на досочку. Для прошлого мы поставили досочку, чтобы не поджечь клеенку, и ножичек, чтобы будем разрезать. Вот такой кексик получился. И мы приступаем ко второму раунду. Готовим кекс Насти. Второй раунд. Готовим кекс Насти. Для нашего того же понадобится, Все, что я вам говорила. да, 4 столовые ложки муки, потом 3 столовые ложки сахарочка. И пришла моя сестричка. Да. Саночка. Да. Она будет... Она мне будет помогать делать. Так. А этот кексик сейчас 3 столовые ложки муки. Нам сначала смазать. Мне кажется, этот лайфхак не сработал, потому что мы, наверное, плохо смазали. Надо было хорошо. Нет. Ну, я сейчас тоже смажу быстренько. Мы не завтракали, поэтому мы готовим себе быстрый завтрак. Да. Настя, давай все очень быстро делать, чтобы поскорее попробовать эту вот вкусноту горячую. Помазала. Вау. 4 столовые ложки муки. Ложим 4 столовые ложки. Я попробую дальше. Так, положили. 100 ложек сахара. Я сразу же буду 3 ложки сахара, не 3 ложки сахара. Я размешала. Добавляем быстренько какао. Убираем. Какао. 2 ложки какао. Александрочка хочет посыпать. Да, ну она сейчас будет коллега. И молочко. Так, раз и еще чуть-чуть. А мы отнесем муку на место. Давайте. Всё. Это я уже отмешала, хорошо? Так. И сейчас мы берем ну, бей еще, бей. Еще бей. Еще один раз. Да. О, аккуратненько. И держи. Это хорошо, потому что шкарлупа не попала. Да, в первый раз. Сейчас мы еще тщательно перемешиваем. Вот Настя мешает. Уже перемешиваем. А мы поставили чайник. Кипятиться на чай. Сашка будет добавлять 2 столовые ложки Молока. Да. Давай. Еще ложечку. Идем выливать. Давай. Да, сюда. Раз. Выливай. Да, и вторую ложечку. Аккуратненько. Давай, и сразу же
давай, чуть-чуть. Давай, чуть-чуть аллея. Не полных только, не полных. Раз. Два. Давай. И последний. Чуть-чуть. Три. Все. Молодец. Вы это делали? Я сейчас буду быстрее. Закрывай аллею. Вкусняшка будет скоро. Из вот этого и вот этого получится вот эта вот вкусняшка. Все, и дальше мы что берем делать? Заливаем. Давай. И бери вилочку. Бери вилочку и мешай. Мешаем до однородной консистенции. Чайник уже нагибает. Легкий пар. Но его плохо видно. А девочки здесь готовят. Я их снимаю. Мне кажется, получилось. Добавь, наверное, молочка. Мы добавим сейчас чуть-чуть молока сюда. Что оно какое-то густое. Что слишком? Вместо тут стенок одну. Чуть-чуть. Все, наливаем молочко. Не знаю, нет тут стенок, что-то. Давай. Может, какао мало? Нет. Какао много. О, уже лучше. Ладно, сейчас по краям быстренько шкрипаем. Осталось мука, надо ее быстро подшкрипывать. Вот так одевай. Да. Поближе, Сташка. Дай мне тоже попробовать. Чуть-чуть. Идем. Микроволновку. У нас чайник уже закипел. Ставим на 3 минуты. все, уже сделалось. Перчатка. Бери, а уже есть перчатка. А, есть перчатка. Удержишь? Удержит. Давай. Мне кажется, он немного не готов. Нет, готов, все, хороший. Давай сейчас посмотрим. Вот, ложи на дощечку. Мы приготовили сейчас чай. Алло, здорово! Все, смотрите, у нас уже чай, сметанка, все есть. Мы еще будем кушать. Нет. Я сейчас посмотрю. Зачем нам лимон? Хорош, что? Сейчас мы, наверное, будем переворачивать его осторожно на тарелке. Можно я Да. Настя, Вот мой кексик. сначала нужно так. Вот это мое. Настя, можно? Сначала нужно Да. Разрезать вы хотите? Делай. Настя, можно я Когда мы перевернем, мы вам все покажем. Вот, ребята, все, что у нас получилось. Кому понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.